Событие, которое стало традиционным в нашем районе, это 9-й молодежный фестиваль культур народного творчества. Фестиваль является серией мероприятий в городах, поселках, сельских поселений, направленных на диалог культур людей разных национальностей. Это бренд нашего района. Он у нас очень востребован, успешен, поэтому на 8 концертных площадках участники фестиваля из городов, поселков и сельских поселений выступают в нашем районе. Вот этим номерам, которые вы сегодня увидите. Все коллективы муниципальных образований очень долго готовились. И сегодня мы увидим очень прекрасные, яркие, красочные номера, очень интересные и увлекательные. И я думаю, с познавательной точки зрения очень интересно сегодня будет всем посмотреть выступление коллективов наших муниципальных образований Петушинского района. Ну, всем хочу пожелать хорошего настроения, а всем коллективам удачного выступления. И заранее хочу поблагодарить всех участников, творческих групп, преподавательский состав, творческий состав за ту подготовку, которую они провели. И эти незабываемые впечатления, которые сегодня зрители получат, это благодаря вашим стараниям. Тайна серебряного кейса по мотивам мексиканских сериалов. Мексика.
Свадебный обряд – хупа. По традиции, первым в хупу входит жених, олицетворяя хозяина дома. Затем, в сопровождении отца или обоих родителей, под полог входит и невеста. Это значит, что супруг предоставляет ей кров, одежду и берет на себя все обязательства и Израиля.
Хедерли. Дерен, дочка, иди сюда, к тебе подружки пришли. Девочки, Дерен, давайте станцуем вместе. Давай. Счастливы были молодые, ведь впереди у них была большая, счастливая жизнь. Захвала меня, я дарю тебе это, Варган. Его голос будет напоминать тебе о моей любви. «1941 год для СССР выдался очень тяжелым. Фашисты плотным кольцом сжимали Ленинград и уже стояли около Москвы. Подарил мне мой муж. Это самая дорогая для меня вещь на свете. Варган как память переходил от деда к отцу, от отца к сыну. Могу ли я? Имею ли я право расстаться с ним? Дочка, это мешает тебе. Но доме драгоценности ничего не осталось. А что же мне делать? Вот братья Топы, папа, они, многие вернутся. А мой муж не вернется? Дерен, дочка, играй еще раз на баргане. Не плачь, вернешься наш По национальному обычаю в туркменском селе зарезали барана и приготовили плов. Женщины тихо плакали и смеялись. Молодые девушки танцевали национальные танцы. И через 2 месяца вернулся муж Джерен. Чтобы он внес маленькую лепту для нашей победы. Кто знает, может именно этот Варган, как невидимый щит, и закрыл меня от вражеской пули. А Варган я сделаю новую, своими руками, и он перейдет от отца к сыну, от сына к внуку. Никогда не перервется нить нашего семейного. В одиночестве по окрестностям своего замка, размышляя о смысле жизни, а вдруг его мысли прервали чарующие звуки музыки.
приятное и теплое ощущение согрело их души. Это была она, настоящая любовь. С радостью и надеждой влюбленные отправились за благословением к матери. Однако бедная женщина не поверила в его искренность. Чтобы доказать свои честные намерения, молодой человек отправился на поиски необычного, обручального кольца. Тень скользнула по ее поверхности. «Кто ты?» – спросил принц. «Я озерная фея. Что привело тебя в мои владения?» И он поведал ей, что ищет особенный подарок для любимой – кольцо, которое смогло бы раскрыть те чувства, которые наполняют его сердце. Но пока поиски его тщетны, а без него он не может вернуться, увенчанное короной. Восторгу его не было предела. Он поблагодарил озерную фею и поспешил к возлюбленной. Пил иногда и ночью, стоя на вахте, когда ходил на больших парусниках охотиться за черепахами. Уже много дней Сантьяго не приходил из моря с рыбой. Удача улыбнулась ему,